Приехало ряд новых игроков и костяк тех ребят, которые ездили на первый турнир, да, то есть они тоже все здесь. Клубы представители, опять-таки, Киев, БК Киев, Ровно, Днепропетровск, Одесса, то есть, ну, со всей Украины кривой рог. Я был на предыдущих сборах. Во-первых, там было больше людей, больше конференции, а так, в принципе, ничем. Люди почти те же, только пару новых появилось конкуренции ты не чувствуешь да, Нет, конкуренция есть, просто здесь меньше людей, поэтому ее меньше. Это традиционный международный турнир, на который летают, да, участвует сборная Ю-16 наша. И это турнир очень высокого уровня. Соперники такого уровня, как, такого, как будут на чемпионате Европы. Группа у нас тоже достаточно интересная. Мы первый же день играем с французами. Польша и Турция Б. То есть как бы вторая команда. Да. Что это будет за команда? Турция тоже пока сюрприз, потому что либо это будут ребята младшие, либо старшие, либо они делят, скажем, да, там весь ростер на две части. И играют двумя равными командами. Пока неизвестно, поэтому тоже вот такой сюрприз небольшой. У нас в группе будет Польша, вторая команда Турции и французы. Но ну, если постараться, можем выиграть всех и занять первое место в группе. А там уже посмотрим, как пойдет. За такие короткие сроки, как мы готовимся, да, акцент в основном состоит на том, чтобы ребята почувствовали друг друга, да, то есть были более сыгранными. Э шлифовка тактики да, понятия как мы хотим нападать как мы хотим защищаться какие требования да, то есть как бы в основном притирка то есть для того чтобы ребята научились стать стали настоящей командой скажем так вот как бы это основной курс но мы еще не очень сыграны, мы с разных городов все но еще пару дней и все будет хорошо всех потенциальных кандидатов стараюсь держать в поле зрения где-то я вижу, мы пересекаемся с ними на вьюбле, именно играем с ними. Где-то я попадаю в какой-то город, смотрю, как они играют с другими соперниками. Где не успеваю, стараюсь собирать, скажем, да, такой скаутинг, обзваниваю тренеров. То есть их мнение, как ребенок играл, постараюсь увидеть какие-то статистические данные. Условия подготовки более чем отличные, то есть это хорошая база. Здесь прекрасные комнаты, то есть хорошо кормят. Зал теплый, да, то есть температура удовлетворяет требованиям, то есть все прекрасно, ребята не мерзнут, все отлично. Не, здесь все хорошо, нам выдали батареи, кормят отлично тоже. Все хорошо здесь.